Тяжело будет это применить. Как ты любишь говорить про меня, слишком бампнутый. Слишком флаг. Встречу это. Да меня не видел. Видел? А? Видел встречу. Кабина. И год катается? Ну не, вон кабины там это. Да. Ну, кабинет. Нет, я бы погонял, если у нас когда-нибудь будет симулятор танка. Так не будет, да? Нет, не будет. Интересно. Смотрите, в качестве ошибок. Может людей, конечно. Не знаю. Пессимист, оптимист.